снимать? Да. Ну, все дрыхнут. Какой смысл в этих котах? 246, Widzisz tutaj? 226. Того разбудить. Ох, эти боже. Porównanie Хочет, denominacji. хочет спать, Koty хочет. brytyjskie, zapraszam. Такая плюшевая, прикольная. Злая кися. Да, такая на этом, да, на... Прикольные глазики. Да как вот на этом, по-моему. Кисечка. Вот. Ой, тут тоже такой, это самый... Мне кажется, это сильный. I na stoliczku numer 2. Podobnie kolorystycznie kot do poprzedniego. Тут одно ухо торчит от кота. Ухо и бок. Miliowy i rzadkość kolorystyczna. Wiesz, как бы навалял? Polarski śnieżek. Aha. Proszę na tego chłopca. Ой, какая койка. Ой, какая Chyba proszę nie wierzy, ale wyrośnięty Polak. Я знаю, как их звать. Как? Zobaczymy się z nim za kilka godzin po roku. Сейчас рубанет. Я вообще. Дети нездоровые. Даже Миша, по-моему, не такой здоровый. Это такая большая. Да? Не, это она, наверное, она такая спокойная. Как он терпит, так спокойно еще. Та отозвалась. У меня такая пятнышко на носу прикольная. Он устал от всего. Мне тоже. Что-то наш не больше. Что тут, наверное, как сложно. Классик. Такие идеальные прямо. Это такой милашек спит. Смотри, здоровые такие. Лапища, да? Это такой, видишь, подвижный такой. Ага.
исчадие. Хочешь посмотреть на исчадие? Зла. Маленькое исчадие. Как будто бы больной немножко. Нет. Сони. Сони? Бенгалska. Bengalski. Бенгальский. Jaki koszt małego? Jaki koszt małego? Вы так тоже засыпаете, так что... Нет. Ему не понравилось, что много запаха какого-то, надо срочно исследовать. Бенгальская морда прикольная. Мисочка. Сюлик. Как вы мне все дороги. Ой, да что какая-то обычная, как бы. Это обычная, по-моему, кисечка. Ай, зевули. А это мейн-кунчик здоровенный. Причем это, по-моему, беременная. Нет, это норвежский лесной. Норвежский лесной. На мейн-куна похож. Ну, что это вот не лесной. А это кот домовый, ты права. Обычная, Домашний. да? Прикольно дружат, батики разные. Вкусные. Бурнские. Бурнские. А, это тоже такой, как тот котеночек, да, они какие-то реально такие мордочки у них печальные. А это сиамский, что ли? Бурнские тоже. Ой, бразильский. Гуди какая морда. Британский. Кратковлог. Гашан. Надал чека на новый дом. Его продают, что ли? Наверное. Знаете такого гашанчика? Вот реально вылитый гашан, серьезно. Даже у него эти самые такие же. Кисточки. Гашан только более дворовой в плане шерсти. Немножко погрязнее. Но если отмыть будет... Ну да, если похож. вычесывать каждый день, то... Кто ты? Кто ты маленький? Как оно так ходит? Ну какое-то такое несуразное все. Ой-ой-ой, не нравится. Кися. Те прикольные, игривые, походу, вообще бенгальские эти. Если у него мясо сырое. Ага. Или наоборот боится. Шипела? Да, на чувака. Боится, наверное. Она ж дрожит, по-моему, беленькая. Сидит, да, спокойно, никуда не рыпается. Это реальный гашан, по-моему. Испугался. Видите? И какие-то морды злые у этих минков.
драконов. Такие нахмуренные, да? Да. И удобно же ему так. Да? Да. Удобно же ему так. Он играет. A pani wąsy mu się wraca? Nie, jemu się połamały włosy, bo tak szarał sobie tutaj, że taki łobuz jest. Ale rosną. Może szanowny, naверное. Miękuny mają 6-9 pozycji. Złotypeckie rodzą 6 to już jest. Зимонуха. Тут рыжий вообще. Ale skacze. Powiedz jak skacze kotek. Popatrz jak skacze. Tutaj popatrz jak skacze tam. Tam zobacz. Заинтересовался. За камеру такой. Да, я заговорил. Ну, так скажешь, котик. Popatrz, no zobacz, skacze, popatrz. Tam dziewczynka powodzi. Тут у него мордяха. Да, просто красиво. Я не знаю, To nawet wyobraź sobie, że tam jest jeszcze kategoria wycięta, mówiąca o zmienieniu dziennie tylko którzy marnowali to Ого, злая. Явно твоя камера заинтересовала. Почему не пошел? Это ж чего? У него прям вот лежат. Ой, такие красивые. Танцы всякие. Wszystkie. О. Меняю. Здоровый. Powiem szczerze, Эй. mnie też bolą plecy. Ну какое? Перс, перс. Оно ест бананы? Какой он шикарный. Он какой-то как будто бы Воздух из него какой-то выпустили. прижал, придавился, да. Котику не нравится. А что ему не нравится? Лежит Смотри, себе, ему не нравится. Хвостом виляет. Красивая. Так смотрит на нас. Такая белоснежная вообще. И на голове там пятнышко. Может, чтобы меня никто не трогал. У него прикольные. С кисточками. Тоже какое. Тоже сибирский. Че он дрожит как-то? Холодно. Не, ну вряд ли холодно.
Jak? Takie? Nie masz bo my mamy właśnie też brytyjskiego. Czy mamy z tego, czy to jest nasz i chcemy sobie dochodzić. Też brytyjski, tylko ten... Хорошо. О, спустился. О, Маш. Высота. Сам себе, по-моему, уже. Ему весело и так. Нет, ну это скрипит всегда, ему нравится все скрипстикой, да. А, пойдем. Он гиперактивный. Он накопил энергии. Grać tak sobie było do zdjęcia oczu. Jak ty się nazywasz? Lewa maska. To jest jego rasa czy nie? Какой мордой ты живешь? Ау. Ну, явно камера заинтересована, наверное. И что он просто хочет поработить планету. Не видно, жаль, на камере. Пушки! Они вывернутые в обратную сторону. Просыпался, походу, обычный ход домовой. Кисечка. Трехцветная. Колесик. Очень красиво, очень Давай, красиво, попу конечно. поснимаем. Эй, кот. И кота. Тоже гашанчик. Найдешь кота? Гоша, Гоша, Гоша. Даже подбородок, по-моему, такой же, как у Гашана. Выпирающий. А, он закапывает еду, типа. Да. Девон Рекс. Плюшевый Гашан. Слышит, смотри. Повернись, птица. Где какая?
Co to jest?